Жажда власти, охватившая наших врагов, проистекает из их исторического прошлого, так же, как и любовь к свободе наших союзников уходит корнями в их исторические традиции. Чтобы понять, откуда берутся их силы, мы должны знать прошлое, которое сделало их такими. Поэтому в фильме мы приводим фрагменты художественных кинолент, иллюстрирующие эти исторические эпизоды. Все остальные фильмы состоят из выпусков новостей, фильмов, снятых в Соединенных Штатах, и трофейных материалов. Все карты и диаграммы подготовлены военным департаментом. Этот фильм будет показан вам в 2 частях. Почему мы воюем? Многосерийный информационный фильм. Битва за Россию. Часть 1. Дивизия специального назначения. Фильм 5. Производство военного департамента, дивизии специального назначения тыла сухопутных войск при взаимодействии с войсками связи, музыка, оркестр военно-воздушных сил. История не видела большей храбрости, чем та, которую показали люди Советской России. Генри Стимсон, военный министр. Мы и наши союзники находимся в величайшем долгу перед армией и людьми Советского Союза. Фрэнк Кнокс, министр военно-морских сил. Мужество и боевой дух российских солдат вызывает восхищение американской армии. Джордж Маршалл, начальник штаба армии США. Я присоединяюсь к восхищению героической и исторической защитой Советского Союза. Эрнест Кинг, главнокомандующий военно-морским флотом США. Размах и грандиозность усилий русских отмечает их как величайшее в истории военное достижение. Генерал Дуглас МакАртур, главнокомандующий юго-восточным регионом Тихого океана. Это фильм о том размахе и грандиозности. Это фильм о тех военных достижениях. Это фильм о людях, которые во все времена поддерживали легенду о своей непобедимости. Это фильм о победе и поражении. Немецкой победе и немецком поражении. Это битва за Россию. История России. Битва, которая ведется на протяжении веков. Битва, которой заполнены страницы российской истории. Вторжение немецких рыцарей. 1242 год. Орда тевтонских рыцарей вторглась в северо-западную Россию, захватив старинный русский город Псков. Под предводительством великого магистра фон Бака она поработила все население этого региона, включая и столицу Новгород. В этот сложный час русские люди сплотились вокруг князя Александра Невского. «5 апреля 1242 года на Чудском озере русские встретились с немецкими силами. Они были также хорошо вооружены и также хорошо подготовлены. Они показали большое мужество перед лицом немецкой армии. Кто к нам с мечом придет, тот от меча и погибнет. Александр Невский. Победа, которую одержали русские, вошла в историю. 1704 год. Еще одна враждебная армия пыталась покорить русскую землю. В этот раз Карл XII Шведский послал свои войска против России.
Ему противостоял император Петр Великий, который после 5 лет кровопролитий победил шведскую армию в исторической битве под Полтавой. Шведская армия была разгромлена и навсегда оставила попытки покорить Россию. 1812 год. Наполеон и его армия, воплощая планы завоевания Европы, маршировала к Москве. Захватчикам удалось дойти до города, но вошли они в город, объятый пламенем. Даже в этот день нельзя сказать, что Россия подчинилась завоевателям. И опять захватчикам пришлось маршировать обратно из России. 1914 год. Еще одна немецкая армия. На этот раз кайзер Вильгельм попытался напасть на Россию. Русским людям, живущим при царском режиме, приходилось воевать не только против немецких орудий, но также против коррупции в их собственной стране. И только ослабление самой Германии спасло Россию от потери Украины и Крыма, которые немецкие войска оккупировали в 1919 году. Да, в течение 7 сотен лет русским людям приходилось беспрестанно воевать, чтобы не допустить завоевания родной земли. Почему? Почему были осуществлены все эти попытки завоевания России? Возможно, сама Россия может ответить на этот вопрос. Взгляните. Это 1/6 часть всей суши, занимая с запада на восток практически половину земного шара. С севера на юг она простирается от Северного полюса до границы с Индией. Одна страна занимает 9 миллионов квадратных миль. Наша собственная страна может поместиться тут трижды. И еще около 1 миллиона квадратных миль останется. На территории России всегда где-нибудь светит солнце. Когда на ее западных границах сумерки, на восточных границах у Тихого океана уже рассвет. Это Россия, или точнее Союз Советских Социалистических Республик. Глубоко в горах находятся богатые залежи золота и серебра. Там добывается невероятное количество меди, олова, марганца и никеля, кадмия, радия и магния. Россия богата сырьем. Леса покрывают миллионы и миллионы акров. Четверть всех лесных массивов принадлежит России. А что касается топлива, такого как уголь, то его тут многие тонны. Еще более важное топливо — нефть — добывается в объеме 230 миллионов баррелей в год. Черное золото, текущее из-под земли. Его здесь 45% от всего мирового запаса. Что еще? Железо. В России его более 10 миллиардов тонн. Представляете, сколько стали можно из него сделать? Вот богатство России. Плодородные земли простираются на многие миллионы акров. Чернозем, появившийся из-за обилия нефти и угля, позволяет вырастить все, что угодно. От подсолнухов до лотосов. Чай, который люди пьют в таких огромных количествах. И табак, который они курят. Также здесь произрастает хлопок. 3 миллиона 800 тысяч тюков в год. И сахар. Здесь разводится большое количество скота. Коровы на мясо, бараны ради шерсти. Насколько хватает глаз, вокруг простираются поля. Зерновые, овес, ячмень, рис и, главное, пшеница. 1/3 лучшей пшеницы в мире. Да, Россия очень богата. Но у нее есть не только сырье и сельскохозяйственные продукты. Россия — это также и люди. 193 миллиона человек. Люди всех рас и цветов кожи. Люди из различных республик, составляющих Советский Союз, говорящие на более чем 100 различных языков. Но это люди одной страны.
Кто же эти великие русские? Потомки первых поселенцев этих мест, составляющих вот уже 1000 лет главное население? Или это казаки, знаменитые воины, воины широких просторов реки Дунай? А может, они живут на юго-западе, в Украине? Здесь, в житнице Советского Союза, проживают малороссы, известные как украинцы. А рядом с ними молдаване, бессарабцы. А может, русские — это те, кто населяет территорию между Каспием и Черным морем? Армяне, грузины, ингуши, чеченцы, живущие по законам кавказской мафии. Или это узбеки, туркмены, киргизы с границ Персии и Индии? Или монголы? А может, башкиры, татары, буряты, якуты из удаленных мест в горах Урала? Может, русские — это люди заснеженных регионов вечной мерзлоты? Поселенцы, вроде лапландцев? Так кто же такие русские? Те, кто проживают на Диком Севере, или те, кто живет в столице, Москве, где древние памятники архитектуры перемежаются с современными строениями, где старый русский извозчик все еще конкурирует с новенькими лимузинами? Работают ли они на заводах, или они служат в армии? Каменщики они или контролеры движения? Моряки или лимитчики? Школьники или пенсионеры? Медсестры или инженеры? Мойщики окон или продавцы? Домохозяйки? Или почтовые работники? Дикторы на радио или стюардессы? Ученые или машинистки? Музыканты или балерины? Вне зависимости от того, где они живут или чем занимаются, одно роднит их — любовь к родине. Какая она, Россия? По размеру величайшая страна мира. Сырье без ограничения. Человеческие ресурсы — 193 миллиона человек. Это те причины, по которым агрессоры пытались покорить Россию. И это причины, по которым не удастся избежать дальнейшей агрессии. Когда мы говорим о новых территориях, мы должны думать о России. Сама судьба указывает нам путь туда. Адольф Гитлер. Да, как мы видим, немецкий дух агрессии по отношению к России передавался от поколения к поколению. А сейчас гитлеровская Германия мечтает о мировом господстве. Ответ на такие планы может быть только один — всемирная безопасность. Россия вступает в Лигу наций, поставит перед собой такую цель. В 1934 году Россия присоединилась к Лиге наций. Снова и снова ее представитель Литвинов предлагает подписать соглашение о совместных действиях всех стран, подписавших ПАК. 6 сентября 1935 года. Страна, которую я представляю,
вступила в Лигу исключительно с целью сохранения неделимого мира. 21 сентября 1938 года. Лига наций все еще достаточно сильная для того, чтобы общими усилиями предотвратить или остановить агрессию. Не может быть никаких переговоров или компромиссов. И хотя некоторые страны были за то, чтобы общими усилиями остановить агрессию, другие страны, такие как Германия, Италия, Япония, были намерены продолжать идти путем агрессии. Манчжурия, Эфиопия. Затем Гитлер покорил Австрию, Чехословакию и в 1939-м Польшу. Первый шаг на пути к России. Но его движение на восток было прервано. Франция и Британия объявили ему войну. Из-за этого Германии пришлось повернуть на запад. В 1940 году, как мы видели, пала последняя оппозиция Западного Союза, и нацисты с успехом попытались поставить Британию на колени. Немецкие генералы были уже готовы взять на себя планирование восточной блиц-войны. Дорога на Россию была теперь открыта. Но до атаки необходимо было сделать кое-какие приготовления на юго-востоке от Германии. Венгрия, Румыния, Болгария, Югославия и Греция. В Венгрии было зерно, обширные поля зерна, слишком хорошего зерна для венгров. Немецким солдатам оно было нужнее. В Венгрии был боксит. Из боксита производят алюминий, а из алюминия производят самолеты. И, наконец, в Венгрии была армия. Не так хорошо тренированная, как немецкая, но вполне подходящая для борьбы против русского оружия. В Румынии было не только зерно, но и также и нефть. И Гитлеру она была нужна до последней капли, чтобы увеличить мощь своей военной машины. В Румынии также были люди. Больше рабской силы, больше пушечного мяса для атаки на Россию. Но самое главное, Румыния и Венгрия имеют общую границу с Россией. И Гитлер хотел, чтобы эта граница была в руках немецких генералов. У Болгарии не было общей границы с Россией. Но у нее были порты на Черном море, порты, из которых немецкие субмарины могли бы осуществлять атаки на русский флот. К весне 1941 года венгерское реакционное правительство под диктатом адмирала Хорти, румынский молодой король Михай, который был всего лишь игрушкой в руках гитлеровской марионетки, генерала Антонеску, и болгарский король Борис, верный последователь немецкого империализма, продали свои страны Гитлеру. Сейчас, спасаясь от недовольства своих народов, они могут рассчитывать только на гитлеровскую армию. Так, в 1941 году немецкая армия пошла на оккупацию Венгрии, Румынии, Болгарии. Но оставались еще Югославия и Греция. До тех пор, пока эти страны оставались неоккупированными, они могли служить местом вторжения антигитлеровских сил. На одной из встреч Гитлер передал спорную Грецию своему партнеру. Муссолини был в восторге. У него появился шанс показать своему народу, что он тоже завоеватель. Он ошибался. Греческая армия умела не только красиво носить униформу. После усиленных боев итальянцы продвинулись немного вглубь Греции, после чего греки провели блестящую кампанию и оттеснили итальянцев назад, захватив Албанию. Гитлер был в ярости. Провал кампании его союзника откладывал его собственное вторжение в Россию. Он послал окончательный ультиматум. От Югославии и Греции он требовал капитуляции. Но югославы и греки не собирались так просто отступать. Нацистское рабство их не прельщало. «6 апреля на заходе солнца немецкие бомбы донесли до Югославии, что она все-таки воюет на стороне Германии. Нацистские и итальянские войска начали массированную атаку со всех сторон. Последствия были предсказуемыми. Сопротивление было сломлено. Югославская армия была разрезана на множество частей и захвачена. Для Греции война также началась 6 апреля. Там, несмотря на сопротивление греков и британцев, пришедших на помощь, немцы
пользующиеся численным преимуществом, заставили своих противников отступить сначала за реку Выстрица, далее за гору Олимп, а после этого и за знаменитый проход Наполи, а в конце апреля свастика парила над древним городом Афины. Завоевание Балкан было завершено. Вся сила немецкой армии теперь могла быть обращена против России. Времени ждать уже не оставалось, но время играло на руку русским. Их промышленность, начавшая лишь недавно развиваться, так же, как и наша собственная, была спроектирована для мирных целей. Сейчас же ее перестраивали для войны. Вместо того, чтобы идти на инструменты, сталь шла на оружие. Они знали, какие бы усилия ни прилагались, промышленность никогда не сможет покрыть все нужды. Но что они могут, они будут производить. В то же самое время начала расти армия. Все больше и больше молодых людей призывалось для серьезной военной подготовки, чтобы помочь защитить свою страну. С завоеванием Балкан нацисты открыли Восточный фронт протяженностью от Черного моря и до Балтики. Но Россия со своей стороны подписала пакт, по которому ей переходят земли, лежащие на пути нацистов, невзирая на то, кому в действительности принадлежат эти земли. Так чьи же это были земли? Наступление нацистов началось с 5 различных направлений и плюс еще с севера, 22 июня 1941 года. Это была великая дата. Границу нарушили более 200 танковых дивизий, более 2 миллионов человек. Линия фронта простиралась более чем на 2000 миль в длину от Белого моря до Черного. Трудно себе представить всю масштабность битвы у границы. Наступление велось по всей линии фронта. Войска были сконцентрированы на 3 важнейших объектах: Ленинграде, Москве и Киеве, столице Украины. В первые 30 дней немецкие силы продвинулись на 125 миль по направлению к Ленинграду. В то же самое время финны под предводительством Маннехайма, финансировавшегося немцами, подошли с севера, чтобы взять город в кольцо. В центре армия фон Бока вторглась на 480 миль на советскую территорию. Русские города захватывались и опустошались оккупантами. Псков, Новгород, Брест-Литовск, Минск, Могилев, Витебск. 17 июня был захвачен первый важнейший объект — Смоленск. Преграда на пути к Москве. Одновременно на юге армия фон Рудштедта вторглась на Украину. Это было лучшее воплощение Блицкриг. Мир давал России еще 6 недель, а Германии еще одну победу. Путь на восток уже проложен. На пути к Москве осталась лишь одна преграда — Смоленск, Верховное командование Германии. Но затем начались странные события. В первый раз после того, как Германия начала свою блиц-кампанию, подчиняя на своем пути одну европейскую страну за другой, та же самая немецкая армия пошла в бой против армии, которая не подчинилась. Несмотря на то, что гитлеровская армия проникала все глубже и глубже на советскую территорию и 15 октября практически подошла к Кремлю. Несмотря на то, что все советское правительство пришлось эвакуировать в Куйбышев, 700 миль на восток. Несмотря на все заявления Гитлера, я заявляю, что эти люди уже сломлены и не смогут больше подняться. Несмотря на то, что к декабрю 500 тысяч квадратных миль русской земли, территория, сравнимая по размеру со Средним Западом США, была под контролем завоевателей. Несмотря на то, что Россия потеряла свои лучшие аграрные территории, одни из самых лучших индустриальных объектов, миллионы ее людей, тысячи танков и самолетов. Несмотря на все, 6 недель растянулись на 6 месяцев. И Блицкриг слабела, спотыкалась и в конце концов угасла. Что же случилось? Давайте попытаемся проанализировать. Во-первых, в этом спонтанном противостоянии действовали не просто 2 армии, а 2 военных метода.
Тут встретились две стратегии. Немецкая стратегия основывалась на хорошо организованном маневре, внедрении и окружении. Одна часть армии внедряется глубоко в территорию, к ней присоединяется вторая, отрезая часть оборонительных войск и, в конце концов, уничтожая войска, попавшие в ловушку. Можно видеть, как данная тактика применяется в каждой кампании. Необходимо уничтожить врага одним единственным ударом, не обращая внимания на потери. Громадным, все уничтожающим ударом. Адольф Гитлер. Вспомните кампании, которые вы уже видели в этом фильме. Польша. Ее войска были расположены на границе. Блиц прорвался сквозь них. Всего 18 дней, и Польша захвачена. Франция также расположила войска по границе. Прорыв начался с Седана, и захват был осуществлен. Балканы. Югославы стянули свои силы к границе. Прорыв был успешно осуществлен, и через 12 дней Югославия сдалась. Немцы планировали такой же блиц и против русских. Но русские выработали свою собственную стратегию, используя преимущество обширности своей восточной территории. Русская стратегия основывалась на глубинной защите. Линия за линией, уходящие вглубь страны. И когда нападение производилось на первую линию, она отступала, до тех пор, пока не соединится со второй. Затем производилась попытка еще одного прорыва. Опять небольшая часть армии была потеряна, но опять впереди стоящая линия соединялась со следующей. Таким образом, чем глубже внедрялись немцы в русскую землю, тем сильнее становилась их оппозиция, пока они не столкнулись с неприступной стеной и потеряли всю надежду использовать свою стратегию, на которую они так рассчитывали. Как результат, немцы отвоевали кусок земли, но их кампания не удалась. Русская тактика позволила выдержать удар и растянула войну на более долгий срок, чем планировали немцы. У русских также была другая тактика, позволяющая нанести немцам потери. Немцы изобрели механизированную блиц-войну. У них была армия на колесах, стирающая с земли все, что было на их пути. Русские же нашли способ использовать передвижные укрепления. Они использовали свои города как укрытие и заставили блиц стать неэффективной тактикой. Чем больше городов разрушалось, тем труднее было использовать в них немецкие танки. Имена этих русских городов хорошо нам знакомы. Ростов, Харьков, Киев, Курск, Смоленск. Один за другим они исчезали с лица земли. Но русские смогли сделать свои города крепостями. Одесса. Здесь велись военные действия на протяжении 2 месяцев, до полного разгрома нацистов в Крыму. Севастополь. Каждая комната отстаивалась до последнего. Русские знали, что их города были полностью разрушены, но их целью было не спасти города, а уничтожить немцев. Высокую цену они заплатили за Mein Kampf. Немцы были обречены бороться и умереть в своих военных машинах, вместе с противником, которого они думали поделить. Было еще кое-что, что могли видеть немцы – людей. Стратегии разрабатывали генералы, но именно люди выигрывали сражения. 22 июня 1941 года, когда русский народ впервые узнал о вторжении в их страну, решимость уже была написана на их мрачных лицах – бороться и умереть. Но ни за что не отступать. Они знали, вопрос был в том, кто какую часть земли оккупирует. Это был вопрос жизни и смерти. Сталин, 22 июня 1941 года. Это не просто война. Это война всех русских людей. Мы должны не только устранить опасность, нависшую над нами, но и освободить всех людей, которых покорили фашисты. Так прозвучал призыв, распространившийся по всем фабрикам и деревням. И из каждого русского города или деревни потянулись люди, откликнувшиеся на призыв. С этого момента только одно имело значение.
Победа. Повсеместная война вызвала повсеместную мобилизацию. Эта война была не только для солдат, она была для всех. Молодые и старые, женщины и мужчины. Здесь уже не было разницы. Возраст не имел значения. Вот работа, которую делали 12-летние. Пол не играл никакой роли. Если ты мог держать в руках ружье, ты солдат. Работал ли ты на фабрике или возделывал поля? Ты солдат. Вел ли ты локомотив? Управлял ли кораблем или трактором? Ты все же был солдатом. Все, что бы ты ни делал, было частью той войны. Все, что мог бы использовать враг, было унесено. Каждый ярд проводов или фунт железа, каждый акр пшеницы, весь скот. И только старики стоят на страже, готовые дать команду сжечь все при первом приближении врага. Все, что нельзя забрать с собой, должно быть уничтожено. Это же делалось и с фабриками, с заводами, нефтяными складами, самолетными ангарами. Даже гигантская дамба Днепростроя, на которую были затрачены не только сталь и бетон, но и 5 долгих лет труда, и которая всего 1 год дала Украине возможность пользоваться благами электричества. Сейчас под натиском врага ее уничтожают. Страна, которую оставили врагу, была полностью опустошена. Леса, поля, деревни — все было предано пламени, только чтобы ничего не досталось завоевателям. А в местах, по которым уже прошла немецкая армия, начали формироваться другие войска. Войска без униформы, чьим домом был лес, партизанские войска. Эта армия получила минимум славы, но делала великие дела. Их достижения почти не входили в историю. Вглядитесь в эти лица. Вы встретите их снова среди военнопленных или прочтете их имена на братских могилах. Многим из них нечего было терять. Они сидели в засаде, ожидая схватки. Единственной их целью было безжалостное уничтожение. Уничтожение путей сообщения, припасов, самих врагов. Их оружием был динамит и неожиданность. Они не просили пощады и сами никого не щадили. Вот они какие, партизаны. Вот ожог, который они оставляют. Это Красная Армия. Это их лидеры. Вот они причины, почему на всей покоренной немцами территории, на всех 500 тысячах квадратных миль, была опустошенная, выжженная земля. Вот причины того, что после 5,5 месяцев блиц-войны, после того, как немцы были уже так близки к своей цели, они были остановлены практически перед воротами Кремля. Вот причины того, что всем гитлеровским заверениям о том, что до декабря свастика будет установлена над Кремлем, не суждено было осуществиться. А по улицам древнего города маршировали не нацистские завоеватели, а Красная Армия. Таковы были результаты вторжения нацистов на русскую землю до декабря 1941 года. Во втором фильме «Битва за Россию» вы увидите, как русские не только защищали себя от нападения немцев, но и избавили мир от армии агрессоров, посягающих на волю и свободу людей. «Почему мы воюем?» — многосерийный информационный фильм.
Битва за Россию. Часть 2. Дивизия специального назначения. Фильм 5. В первой части «Битвы за Россию» вы видели борьбу русского народа на протяжении всей истории против неудачливых завоевателей. Вы также видели месяцы нацистской блиц-войны. Русские остановили Гитлера у самых ворот Москвы. И вопреки предсказаниям Гитлера, что к декабрю 1941 года свастика будет развиваться над Кремлем не было никакой свастики. И по улицам города шли не нацистские солдаты. Эта Красная Армия спешила на укрепление фронтов. Пусть вдохновляет вас в этой войне мужественный образ наших великих предков – Сталин. Русские читали этот призыв и понимали, что он значит. Они помнили, что каждый раз, когда завоеватели приходили на их землю, они всегда были разгромлены. Кто с мечом к нам придет, тот от меча и погибнет, Александр Невский. Теперь пришло их время, на русскую землю пришла русская зима. В это время во всех церквях молились за победу над завоевателями. О, милостивый Господь, увенчай наши усилия победой. Дай нам веру в нерушимую силу света перед лицом тьмы, справедливость перед лицом зла и жестокости, в силу креста против фашистской свастики. Да будет так. Аминь. Сергий, архиепископ Московский, Москва, 21 ноября 1941 года. На линии фронта бойцы Красной Армии выслушивают долгожданный приказ. Весь мир ожидает от вас уничтожения немецкой заразы. Война, в которой вы воюете, освободительная, справедливая война. Смерть немецким захватчикам. Приказ вступить в бой отдан. Приказ начать бомбардировку отдан. Парашютисты готовы. Артиллерия заняла позиции. Танки тут. Кавалерия готова. Пехота готова. За этими холмами враг. Сейчас настало время немцам воевать за собственные жизни. Теперь немцы стали преследуемыми.
Теперь настал час немцам понять весь ужас террора. Деревня за деревней, город за городом, Красная Армия очищала землю, которая многие дни и недели была под контролем завоевателей. Волоколамск. Епифань. Таруса. Ясная Поляна. Венев. Рогачев. Клин. Можайск. Бородино. Калуга. Из чащоб, из лесов, из только им одним известных укрытий люди возвращались в свои родные города. Солдаты и партизаны находят жен и матерей, встречают друзей. Радость и благодарность охватывает их сердца. Но все же есть что-то еще, что-то, что они никогда не забудут. Потеря домов, призрачные города, которые они когда-то знали, теперь словно выпотрошены. Все, за что они боролись, ничего не сохранилось. Это был музей Петра Чайковского, человека, который писал музыку для России. Музыку, которая проникала в сердца его народа. И поскольку он тронул эти сердца, они остались с ним. Концерт для фортепиано. Пятая симфония. Шестая симфония. Его работы всегда вдохновляли, вдохновляют и будут вдохновлять миллионы. Но нацистов он вдохновил только на одно – на вандализм. А это был дом Льва Толстого, автора бессмертного романа «Война и мир». Его дом также был музеем до тех пор, пока не пришли немцы. А вот могила Толстого. Если бы нацисты, похороненные рядом, читали его знаменитую книгу, они бы знали свою судьбу заранее. Но были и другие смерти, смерти тех, кого нацисты не похоронили. Они не были солдатами.
Были и другие дети. Может, им больше повезло, а может и меньше. Маленькие девочки, которые больше не были маленькими. Внимание нацистских солдат заставило их быстро повзрослеть. А вот чем заканчивались попытки возразить захватчикам. Вот то, что русские никогда не смогут забыть. Эти вещи русские не забудут. Вот почему каждый русский готов был отдать свою жизнь за то, чтобы все это закончилось. Немецкая армия также может быть побеждена. Немецкие подразделения могут быть захвачены. Самым важным достижением прошлого года на Европейском фронте было мощное наступление Великой армии России, президент Франклин Рузвельт, 29 апреля 1942 года. Но кроме этого мощного наступления был еще один фактор, который поколебал легенду о непобедимости нацистов. Этот фактор, оставшийся навеки в истории этой войны, был создан жителями города под названием Ленинград, названного так в честь лидера русской революции Ленина, а до этого носил название Петроград в честь своего основателя Петра Великого. Сегодня этот город, за исключением Москвы, самый важный центр Советского Союза. Здесь находятся крупнейшие индустриальные объекты, а также это выход России в Балтийское море, где расположен Балтийский флот. Здесь, как и во всем Советском Союзе, 22 июня люди узнали об атаке. Но тут до линии фронта было всего несколько миль. И в то время как солдаты Красной Армии и моряки Балтийского флота отправлялись на фронт, тут сформировалась другая армия. Армия, чьим оружием были лопаты вместо ружей. Армия, состоящая из мужчин, женщин, детей. Они рыли траншеи, строили баррикады и заграждения, готовились к самому худшему. Они понимали, что они тоже на линии фронта. Они не ошибались. Обстрел Ленинграда не прекращался даже ночью. Наконец наступило утро, и жители Ленинграда откапывают себя из-под руин.
Сейчас они очень похожи на жителей Лондона, Роттердама, Варшавы. Как и в этих городах, они потеряли дома, музеи и другие важные объекты. Не спасся даже дамба из ленинградского зоопарка. Но была одна большая разница. Для ленинградцев атака с воздуха была лишь небольшой частью того, что им предстояло вынести. В сентябре нацисты окружили город и объявили, что отрезали его от остальной территории. Немецкие командиры отправили в город ультиматум о капитуляции. Похоже, они до сих пор ждут ответа. Так началась блокада Ленинграда. Блокада, длившаяся около 17 месяцев. В этом году в Ленинграде, как и по всей России, зима наступила рано. Холодная, тяжелая зима. Самая тяжелая за последние годы. Но здесь, в отличие от всей России, зима была не союзником, а скорее врагом. Здесь низкие минусовые температуры означали лишь еще большие страдания, большие тяготы. За границами города, в траншеях, покрытые снегом и льдом, защитники города продолжали бороться, готовые, если необходимо, отдать свою жизнь, но только не отступить ни на шаг. И враги, вопреки всем ожиданиям, были остановлены перед самыми воротами города. В городе начались эпидемии, голод, нищета. Не было нефти для топлива, электроэнергии для освещения. Люди понимали это и проходили пешком необходимые мили до рабочих мест. Водопровод был разрушен. Вода была в дефиците. Людям приходилось продалбливать лед, чтобы добраться до воды. Не было еды. Весь город голодал. Рабочие получали 8 кусочков хлеба в день. Все остальные, дети и взрослые, только 4. Чтобы предотвратить распространение эпидемии, на улицах города армия женщин работала лопатами, кольями, день за днем, очищая дороги от источников загрязнения. Воздушные атаки не могли сломить защитников города. Зима не могла сделать этого. Голод не мог. И немцы решили сами заставить их сложить оружие. Целыми днями дальнобойные орудия вели огонь по самому сердцу города. Чем больше людей погибало, тем усерднее они работали. Окруженные взрывами, отрезанные от остальной России, они могли полагаться только на собственные силы. Капитуляции так и не последовало. Каждый день умирало все больше и больше людей. Холод, эпидемии, голод. Таким был Ленинград в те самые тяжелые дни. Но потом случилось чудо. На западе Ленинграда находится Балтийское море, а на востоке озеро Ладога, 7000 квадратных миль воды. Финны и немцы оккупировали одно побережье озера, примерно досюда. На юге немцы контролировали озеро примерно до сих пор. Между этих двух точек была территория, все еще принадлежавшая русским. Но между этим побережьем и блокированным городом было около 7 сотен миль.
Сотни миль открытой воды, которая сейчас превратилась в заснеженный лед. Конечно, теперь эта поверхность может служить пусть и непростой, но дорогой через озеро. И вскоре по этому шоссе к дальнему берегу озера потянулись грузовики, везя еду, нефть, зерно, топливо. Грузовик за грузовиком в город возвращалась жизнь. Слишком поздно немцы обнаружили, что оставили одну дорогу открытой. Немецкие самолеты бомбили дорогу, но грузовики продолжали свой путь днем и ночью. Дорога на озере оставалась открытой. А вскоре, кроме грузовиков, по льду была проложена железная дорога. Героям Ленинграда такова надпись на этом локомотиве, начинающем свой путь. С дальнего побережья озера он вез еду, медикаменты, всевозможное снаряжение через все озеро к Ленинграду. Этот поезд первый из многих. Этот поезд привезет не только необходимые припасы, но и увезет раненых, больных женщин, полузамерзших детей. Всех, кому нужна помощь. Рейсы курсировали без перерыва. И все это время бойцы Красной Армии за чертой города боролись не на жизнь, а на смерть. Воевали с врагом сантиметр за сантиметром, выгоняя их с территории города. Пришла весна. Весна. Лед начал таять, и тела немецких солдат уносились из своих естественных могил. Новые доказательства победы русских. Теплое дыхание весны чувствовалось на берегах Ладожского озера. Машины продолжали свои рейсы, несмотря на то, что под ними таял лед. Весна со своими солнечными лучами пришла и в город. Но для жителей Ленинграда это была не просто смена времен года. Сама жизнь поменялась. Город опять стал живым. Впервые вновь заходили трамваи. В первый день казалось, что каждый мужчина, каждая женщина и каждый ребенок хотели прокатиться. Снова началась жизнь. Жизнь для детей Ленинграда, которые не погибли от бомб нацистов за зиму. Весна для женщин-солдат Красной Армии и для женщин-работниц Красного Креста в России, для бойцов морского флота и для артистов балета.
Весна уже здесь, на пороге лета. А Ленинград до сих пор свободный город. Хотя некоторые немецкие солдаты все-таки смогли пробраться в город. Но не при тех обстоятельствах, о которых они мечтали. Да, здесь была подорвана вера нацистов в свою победу. Разбита остальную волю русского народа. А волю русских солдат и об успешной кампании русских генералов. Летом 1942 года на улицах Москвы появились новые плакаты. Плакаты, изображающие подмогу, которая спешила к ним со всего мира. Помощь доставляла медикаменты и провизию. Все то, что необходимо для выживания народа в этот тяжелый период. Несмотря на это, российское командование знало, что перед ними самый страшный враг в истории. И он будет атаковать снова. Но в этот раз весь удар придется на новую цель – Кавказ. Кавказские горы считаются одной из самых серьезных военных преград во всем мире. Горные пики, которые достигали высоты 5 километров, которые можно было преодолеть практически только одним путем. А Баку – место, где самое большое скопление нефти, находится на другой стороне. Единственный способ попасть в Баку – это проделать путь вдоль Каспийского моря. Но эта операция могла сорваться. Чтобы обеспечить себе победу, немецким нацистам было необходимо взять контроль над северными железнодорожными путями региона. Все это исходило из хорошо известного вам города – Сталинграда, главного порта России. Здесь проживало новое поколение людей. Город был построен для них в их время. Завоевав Сталинград, немцы смогут продвинуться морскими путями в Москву. Таким образом, и армия России будет изолирована от какой-либо помощи. На севере России фабрики, фермы и русские войска будут оторваны от снабжения нефтью, а также от помощи со стороны Британии и США, которые поставляли припасы через Иран и Ирак. Нацистам нужен был контроль над двумя главными портами – Астраханью и Сталинградом. Это стало бы огромным ударом для России, ведь она будет оторвана от своих самых главных источников передач провизии. В начале мая немцы стали наступать на территорию рядом с Крымом. За 2 недели нацистские войска вошли в Керчь. А через 2 месяца была битва за Севастополь, что дало нацистам полный контроль над Черноморским регионом. Это послужило для них получением свободного доступа к нефти. Затем они продолжили свой путь к северу, продвигаясь через район Воронежа. Затем, продвигаясь на юго-восток, они завоевали всю территорию Дона вместе с Ростовом. Это дало им неплохой шанс напасть на Ленинград. Месяц от месяца захватываемые территории расширялись. Вскоре нефтяные вышки Майкопа оказались в руках врага. Таким образом, из России захват перешел к Северному Кавказу. Так немцы оказались всего в нескольких километрах от своей цели – нефти Баку. Но перед ними еще было 2 препятствия – русские горы и русская решительность. Воины Кавказа объединились против одного врага, которого нельзя было пускать к русским богатствам. Пройдя к северу, вражеские войска оказались в нескольких километрах от Сталинграда. Этот город был окончательным пунктом всей немецкой кампании. Всеми правдами и неправдами Сталинград должен быть захвачен. Таков был замысел Германии. Немецкие орудия, немецкие бомбы – все это разрывало город на части. В сентябре было 30 дней жестокой и кровопролитной битвы.
происходящей на окраине города. В конце месяца немцы смогли ступить на землю города и даже оккупировать часть центра, включая железнодорожную станцию. В последние дни сентября Гитлер объявил, что город будет захвачен в течение нескольких дней. Россия сталкивается с самым жестоким врагом. Нацисты закрывают путь в Россию. Весь мир испугался, что российская кампания будет провалена. И снова немцы рассчитывали на скорую победу, а получили очередное поражение. Им предстояло встретиться с мощью, которую они даже не представляли. Все, что было раньше, битвы на улицах Киева, Одессы, Ростова, Севастополя, все это было лишь тренировкой перед битвой под Сталинградом. Каждый сантиметр города стал стратегическим пунктом. За каждый сантиметр сражались. К концу октября в Сталинграде выпал снег. С воздуха вражеские войска обстреливались русскими солдатами. В то же время продолжались бои на улицах города. К концу ноября русские уже не отвоевывали каждый клочок земли сантиметр за сантиметром. Они возвращали обратно город. Теперь, когда все говорили о стальном городе, мир обошла важная новость. Янки высаживаются в Африке. Американские и британские войска высаживаются в оккупированной Северной Африке. Двигаясь на восток, британские войска сдвигали на запад вражеское войско. А на северо-западе Красная армия сдвигала врага к югу. Немцы выучили истинное понятие сдвоенной кампании. К весне Россия атаковала по всем фронтам. Русские начинают атаку со всех фронтов. А на севере немцы почувствовали первые результаты наступления русских. Они завоевали Шлиссельбург, разбив кольцо, опоясывавшее Ленинград. Большая победа русских.
Вскоре последовала еще одна победа на юге страны. Там русские войска начали битву за Великие Луки. Затем последовал Воронеж. Русские пробивались глубоко во вражеские войска. А на юге немецкие войска покидали Грозный под натиском удара русских войск. В Сталинграде немцы практически встретили новый отпор. Новые силы прибывали из Сибири. Они воевали с японцами. Затем их перекинули сюда, на битву за Сталинград. В центре города, в главном штабе, встречались главы 3 российских войск. Маршал Воронов, генерал Казаков, генерал Рокоссовский. Немцы рассчитывали заполучить Сталинград как трофей, но командиры решили сделать из него западню. Было спланировано 2 атаки, одна с севера, другая с юга. Немцы, наступающие на Сталинград, были в ужасе от такого кольца. И, наконец, 2 российских войска встретились. Армии севера и юга приветствовали друг друга как дети. Они знали, эта встреча ведет к разрешению битвы за Сталинград и за всю страну. Рождество 1942 года жители СССР могли праздновать с подлинной радостью в сердце. Они получили самый дорогой подарок от солдат своей армии – уверенность в конечной победе. В Москве этот день был праздником ребенка. Это Рождество было радостным, ведь над головой не гремели взрывы немецких бомб. – 1943 год. В этот год жители России праздновали наступление Нового года. Но фабрики работали так же, как и в любую другую ночь года. С Новым годом! Поздравления звучали также и на фронте. С Новым годом, гвардейцы! Огонь! Под Сталинградом ледяной ветер еще больше разжигал огонь от бомбежек. Здесь были сконцентрированы все последние разработки советских орудий. Огнеметы, ледоходы, которые передвигались по заснеженным полям к главным войскам. Русские всемирно известные «Катюши». Каждый выстрел русских орудий был направлен на отражение нападения немецких войск. Вражеские войска были окружены. Русские заключили их в кольцо, из которого невозможно было выбраться. А 2 февраля 1943 года, после 162 дней самой жестокой борьбы за всю историю,
прогремел последний взрыв. В Сталинград пришел мир. На пустых улицах, среди руин города, которые были доказательством той борьбы, которая велась за город, люди праздновали победу. Сталинград свободен. Нацисты капитулировали. Немецкие генералы, которых Гитлер послал на завоевание Сталинграда, были пойманы. Вот они, 24 человека. Они получили свои медали в борьбе против Польши, Норвегии и Франции. У них остались сейчас только воспоминания от былых побед. Это фельдмаршал фон Паулюс, главнокомандующий немецкими войсками в битве за Сталинград. Этот человек посылал солдат, у которых дома были семьи и дети, на верную смерть. Возможно, это обеспокоенное выражение его лица было из-за мысли, что Гитлер может расправиться и с его семьей, потому что с его арестом Гитлер лишился не только фельдмаршала, но и целого войска. 22 дивизии, 330 тысяч человек. Эти люди пообещали, что проведут эту зиму в Сталинграде. Была зима. Таким был Сталинград. А такими были захватчики. С наступлением новой весны над Россией был ясен исход войны. Захватчики были сброшены с занимаемых ими ранее позиций. Более 400 тысяч квадратных километров, которые были завоеваны в 1942-м, были освобождены. Немцы потеряли 5090 самолетов, более 9 тысяч танков, более 20 тысяч орудий, более 30 тысяч пулеметов, более 500 тысяч винтовок, 17 миллионов снарядов, 128 миллионов пулеметных лент, другое оборудование и 1 миллион 193 тысячи 525 человек, из которых более 800 тысяч были убиты. Это была неудавшаяся попытка немцев завоевать русские земли. В 1941-м они обещали завоевать Москву, не получилось. В 1942-м они проиграли битву за Кавказ. В 1943-м они собирались завоевать еще больше. Но в каждом месте, куда они попадали, им не только давали отпор, но и атаковали их. Атаковали и атаковали объединенные нации со всех стран мира. Победа демократии только тогда сможет быть полной, когда будут полностью уничтожены все военные машины Германии и Японии. Маршалл, начальник штаба.